Всем привет, ребята! И вы на канале Милана Топчик. И сегодня с вами мы будем играть в Roblox. Сейчас мы подождем, пока наша игра загрузится. А пока над этим я подумаю, во что мы с вами будем играть. Кажется, я придумала. Обби, но ты птица. Надеюсь, ребята, очень интересное видео. Так, вот такая вот я фиолетовая птичка. Ну что ж, поехали. Shift включаем и полетели. Мои перья летят. Вы слышите? Он крякает. Ничего себе. Ай, блин. Тут летать нужно по-настоящему, кстати. Смотрите. Ладно, плавно приземляется. Птичка, давай за... Да, я не настолько паркур, хорошо. Но, думаю, сойдет для этого Обби. Ведь я много раз в него играла, и мне даже очень нравится. Ой. Ну, давайте полетели, ПВП. Птичка, нет, не падай, не падай. Сдохла. Шрек. Ой, я, кстати, уже желтая птичка. Теперь меня ее еще одна птичка не преследует. Пум. Пум. Ой, нет! Классно. Лучше бы белая была птичка. Белая красивее, чем красненькая. Ну, хотя это тоже неплохо. Я бы себе даже такой скин настоящий хотела. Птичка, только другого цвета. Эй, блин. Хватит крякать. Вы что? Я не птица вам. О, круто. О. Ё-моё. Я помню, я когда-то сюда мучилась залететь. Когда я первый и думала, и первый и последний раз играла в эту игру, я просто не могла залететь. Птичка, привет. Я тебя догнала, а? Сюда? Оказался. Так, туда. Куда? Птичка. Извините, это у меня лайк. Высота 7 метров. Как интересно. Нет! Птичка, ты что-то столько летать не умеешь. О, серая птица. Ну ладно. Нормально. Сойдет. О, зелененькая птичка, я хочу такой же цвет. Мне потому что очень нравится ядерно-зеленый. А, блин. Нет! Птичка! Кряк. Ты крякнул? О, голубая птичка. Вот такой вот баскен я себе хотела бы. Shift надо включить. Хотя я его уже включила. Shift это вот этот вот замок. Кто не знал, я вам подсказала. Я сначала раньше тоже не знала, пока мне не подсказала крестная сестра. Да, не удивляйтесь, она у меня есть. И может быть кто-то видел ее в лайке. Я не знаю, я то есть не помню, конечно, ее ника. Но вот видели, у меня сейчас где-то недавно пришло сообщение ТС РБКС друг. Вот, это она, крестная сестра моя. Можете ее найти, кто смотрит лайк. О, тут мы
родич. Постоянно теряю эту кнопку прыжка. Была бы она везде, где палец жмет. Хотя было бы даже неудобно, что ли. Пам-пам. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, хотя бы не сдохла. Почему я до сих пор ни на каком уровне? До сих пор. Нулевой уровень. Пам. Фух. Стоять. Птичка, ты горишь. Ты горишь, ты в курсе? Ты горишь, как огонь, я, у меня огонь. Я высота 6 метров, спасибо, как приятно. Вау. Высоко. Птичка зеленая. Я принялся либо скин, либо это так влияет. Птица, сейчас не долетишь, и тебя прибью. Как я себя прибью. Фух, долетела. Не удивляйтесь, я говорю П, когда мне страшно. Посмотрим на высоты птиц. Сейчас, конечно, сюда заберусь. Да, заберусь. Ничего себе, я бы так же хотел. Там птичка, птичка, я тебя догоню, я тебя догоню, я тебя догоню. Я тебя догоню, я тебя. О, догнала. Что? Я уже не помню ничего. ПП. Худы. Стись. Нити. У меня просто есть подруга украинская. Я сейчас из-за нее уже на украинском начну говорить. Тики. Чё? Сейчас сдохну. Квейк. О, высота 12 метров. Так. Ходы здесь дальше. И блин. И как это понимать? Как это понимать? А, нет, все нормально, все понимаю. О, купаюсь. Че, дом? Ну, ясно, дом недостроен. Птичка, которая в нем живет, наверное, очень расстроена, что денежек не хватает, чтобы ей достроили. Так. Куда нам идти? Так. Сейчас туда что ли будет? Угу, вижу. Фух. Вау, лестница. Полезли, полезли, полезли! Кис, ты реально издеваешься? Так, поехали. Худы нам тут дальше. Птица. Ой, блин. Так. Ну, поехали сюда. Нет. Оттуда я пришла. Получается, с первого уровня. Получается, что нам куда-то туда идти надо. С елочек залезть. Потом... Хватит гагать. И как вы понимаете, мне туда попасть? Как? Высота 23 метра, ничего себе. Ничего себе, птички высоко у нас. Там птички, я к вам, птички. Птички, мы оттуда пришли. Вы чего делаете? Что вы сделали? Мы тут пришли? А, нет, я глупенькая.
Это что, табуретки перевернутые? Чего? Чего? Хотя бы тут чекпоинт есть. Предупредить бы хотя бы, что в этом деле. А что, можно было так сделать? Ой, блин. Осталось 17 метров. Спасибо, не обрадовали. Шифтик. Ой. Ой. Птичка. Бедный гусь. Антоний. Как зовут всех гусей моих подруг? Анатолий. Ё-моё. Идти как тут перелететь? Птичка, ты как это? Вау. Я это сделала. Так, ну и куда здесь дальше? Птички, может... Я уже... Ну почему? Я. Все. Я упал. Все, я откинулась. О, зелененькая птичка, ура! Я так долго ждала этого шкина. Я совсем про это забыла. Да блин, почему белая птица? Объясните мне. Я не просила у вас скина белая птица. Я просила у вас скин зеленая птица. О, ну ладно, сойдет. Мне кажется, мне Tower of Hill вообще не стоит снимать. Потому что там просто будете смотреть, как я пытаюсь пройти первый уровень. Потому что вы сейчас уже видите на этом таборе, что я плохо паркурю. Вообще-то это на самом деле так и есть. Так. Никакие птицы не проходят эту точку. Идите через пещеру. Пещеру. Где здесь пещера? А, вижу. Пещера? Нет, это не пещера. А, нет, это пещера. Блин. О, птички, я на вас посмотрю, не против? Что? А. Я уж даже устала. Но я тогда думаю, что мы можем завершить наше видео. Надеюсь, вам оно понравилось. Ставьте лайки. Подписывайтесь на мой канал. И всем